Как вас зовут-то? Княгиня Ольга. Княгиня Ольга. Вчера в Екатеринбурге на улице Халтурина была обнаружена настоящая причина нынешней декабрьской оттепели. Если коротко, то это лишь косвенный результат рьяного исполнения княгиней Ольгой распоряжения Верховного Главнокомандующего. Вот такой милый костерчик она развела в бетонных джунглях подземного перехода возле карнавального торгового центра. Не для себя, для людей, как Данка, для природы. Для чего все это? Для чего развели костер-то? Чтобы согреть природу. Природу согреть? Да. А вы не думаете, что здесь можно пожар устроить с таким огнем? 100% пожара не будет. Так Я отвечаю за это. Природа как-то без вас согревалась и все нормально? Ну как, согревалась. Видите, ведь стало -3 всего-то. А, то есть было холодно? Было-то -30 почти. Ага. И часто вы так природу согреваете? Как природа скажет. То есть... Природа скажет, как боженька распорядится. Ага. Правда, тут же выяснилось, что все-таки обогрев природы не самая главная причина того, что костер чудака взвился до небес. Потому что жизнь – борьба. И княгиня борется, исполняя распоряжение сверху. А потом, как сказал президент, чтобы мусора не было. Но он имел в виду вряд ли, что мусор надо жечь на улицах. Он имел в виду, что надо жечь, складировать на свалке нормально, перерабатывать. Вот, чтобы мусора не было. То есть вы так перерабатываете, да? Я так не перерабатываю, а уничтожаю мусор. Что было дальше? Ну, мы помним, что каждый костер когда-то догорит, ветер, золу и так далее. Согласно тому же источнику, большой огонь должен был угаснуть через час, на который стало всем теплей, а еще и менее мусорно, уточняет княгиня Ольга, про которую летописец как-то говорил. Была она предвозвестницей христианской земле, как денница перед солнцем, как заря перед рассветом. Она ведь сияла, как луна в ночи, так и она светилась среди язычников, как жемчуг в грязи. Конец цитаты. Жалко вот только Игорь Рюрикович не дожил. А где Игорь? Какой Игорь? Ну, у княгини Ольги был князь Игорь. На Мальдивах отдыхает. А,